Ребят, что видно там, не? Они-то уже видели, что там. Они вот сейчас посмеются, да, ребят, смотрите. Сальники в одном и том же месте разные стоят. Вы просто мушку навели и завели как надо, вот так вот. Парни, у кого свежие прадики, еще не поздно, пока Серега меня не убил. И куда-нибудь в багажничек себе кидайте. И все, и привет. Ребят, всех приветствую в работе Pradо 150 3-литровый 2014 года, 126 тысяч пробега. Замена у нас будет сальника, раздатки и коробки. Раздатку будем снимать. Вот, и сальника вот этого вот. Видите, тут уже ребята мучились, искали этот скрип, звук. Но на самом деле все гораздо проще. Вот этот сальник надо было поменять. Видите, тут уже и фланец новый. Ну, в общем, когда не очень хорошая диагностика происходит, тогда попандос на дополнительные деньги получается. Ненужные финансовые затраты. Все понял. Понял. Так, Серег, что, прогрелись, что ли? Они погрелись вообще хоть? Где там 2 слоя перчаток? Что, не чувствуешь? Так себе, да, что-то не туда напылило. Ребят, смотрите, у кого прадики вот такие вот с рогатулинами, с такими, вот, рекомендую, открутите вот эти болты и просто их смажьте и назад закрутите, пока не поздно. Потому что вот в этих вот местах болты эти гниют, вы потом откручиваете и полболта остается в раме. Поэтому надо будет их покупать потом. А сейчас, я хотел сейчас купить, но их сейчас не заказать. Ну реально не заказать. Я бы новые купил их 4, ну 2 штуки, как, ну 4 штуки как минимум. То есть здесь 2 и здесь 2. По-хорошему бы и тут поменять. Вот, но вообще, вот вообще болтов нету и под заказ их нету. А ходить в магазине что-то подбирать, ну это не то. По запчастям сальник вот этот вот, это который у нас скрипучий. Сальник между раздаткой и коробкой, какой-то из них тоже там же. Это у нас сальник под гайку идет, вот так вот будет. Вот номерки. Где тут номера? Вот они. Номера. И гайка. Гайка одноразовая. Этот сальник я по ходу работы вам объясню. Я его специально дополнительно взял. У нас на следующие выходные машина тоже с заменой этого сальника приедет. Заметьте, они разные. Номера разные. Диаметр сальников разный. Вот. Концовка 17 сальник больше, чем 13 получается номер. Имейте в виду. Это я о том хотел сказать, то, что запчасти нужно подбирать по ВИН-номеру всегда. То есть этот прадик 2014 года и тот прадик на следующий выходный, который приедет, тоже 2014 года. Сальники в одном и том же месте разные стоят. А то многие подбирают же запчасти по видео. Ну вот, чтобы вы не удивлялись потом, когда вы купите на свою машину не тот сальник, чтобы я виноватым не был. А что ты, кардан, нафиг он тебе тут нужен с этой стороны? Вот с этой стороны открутил и бросил его. Не получается. А, погреть ты хочешь? Да. Не засовывается за кардана? Угу. Понял. Есть болячки у 3-литровых прадиков, когда стоит он на D, да, Серег, по-моему, кондей, когда включен, вот этот скрип, когда происходит, да, на холостых. Вот эта вот прокладочка у них поскрипывает. Смотрите, меняйте прокладку и все проходит. В принципе, при замене этого сальника кардан полностью скидывать не надо, можно только эту сторону. Ну, Серега хочет сюда горелку
вот это отверстие засунуть, погреть болты, потому что, повторюсь, они лучше не шутить с ними, а лучше как-то максимально с ними лайтово обойтись. На фланцах, на кардане метки поставили и смело снимать можете. Ну, прежде чем снимать, естественно, толотницу надо сейчас будет выкрутить. Чуть-чуть, чтобы она нам дала сжать кардан. Кардан вы не сожмете, потому что смазка в шлицевой части находится. Если крестовины меняете, ну, кто вот механики смотрят, с крестовин толотницы откручивайте и куда-нибудь в багажничек себе кидайте. Потому что вот эти толотницы, которые вот Серега откручивает, на шлицевых частях они бывают хандрят. Вот. А с крестовин толотницы сюда подходят. Парни, смотрите, вот с этой стороны рамы заглушки тоже стояли. Вот можно их убирать. И вот с этой стороны удобнее. Вот он получается. Как раз можно горелку дотянуть. Ну-ка, сейчас посмотрим. Видно, интересно будет, нет? Ребят, что видно там, не? Серега попадает на болты, нет? Рельсы? Тут металл-то толстый такой. Прогреть надо, постараться еще. Надо, чтобы эти окалины отлетели, да? Они-то вы уже видели, что там? Они вот сейчас посмеются, да, ребят, смотрите, мы что придумали. Телефон, короче, вот так светили и смотрели, и не могли болтов найти. Прикол в чем? Земли там пол рамы, короче. Вот и все. Нормально. Поэтому мы землю погрели, да, и все. Реально, блин, пальцем туда суешь, палец, блин, по фалангу утопился туда и все. А я смотрю, не пойму, где болты должны торчать. Ну, подкрутились. Не, ну теперь хоть знаем, что можно как бы землю вроде, ну как, Землю чем-нибудь там очистить, ну, в стороны, и болты они появятся. Ну и вот оно состояние. Вот они вот так вот гниют. А тут еще более-менее еще состояние. Что, сейчас кардан отстреливаем, снимаем, сливаем масло. Масло будем сливать в чистую тару, потому что его же будем и заливать. Задний карданчик снимаем, меточки поставили, откручиваем его. Монтажечка нужна, Серег, сейчас.
есть понимаете, да, ребят, что рогатулины именно отсюда вот с этих мест надо откручивать. С этих, если открутить, толку не будет, перемычка у нас вниз падает. Провода тут тоже вот они сверху идут. Шланг вакуумный, по-моему, да? Не, он остается, вакуумный шланг. Провода только надо отцеплять будет. Так, ребята, цепляем сапун. Вот он с этой стороны. Ой. Грязь. Грязь может на голову упасть, надо отколупать ее. Такая вот подушечка сюда вот поставили в раму. Вот этот блок Менины, скорее всего, с разборки, да, брали? Я ее купил 17 июля. Как бы, то, что тут земля, там ползает, это никакому отношения не имеет. Честно говоря, так же, после вот этого, когда я перебрал почти что же все, Ага. как бы, я такой темой не занимаюсь. Мне как бы неинтересно вот дело ползать, это лазить на ней. Я ездить вот по дороге, не по бездорожью. Понятно. Так что это вот, товарищ ездит. Так, ребят, запоминаем. Крепление сверху остается на болту, крепление раздатки коробки, да? Видите, вот он, кронштейн. Она потом вместе с болтом открутится. Ну, потому что мало ли кто-то открутит, да, и на болту останется, потом в кучу, это сложно будет понять, с какой стороны. Тут получше будет. Да, вот так вот. В другую сторону, в правую сторону. И вон туда. Всё, вижу. Я думал, она язычковая, она тут такая клипсочка сделана. Так, тут удобно. В принципе, можно все это пистолетом по этой стороне отбить. С этой стороны ключом, с этой пистолетом можно все сделать. И сверху пистолетом с длинным удлинителем. Можно вот прямо вот до сюда вот кидать. Так, парни, пошли мы раздатку снимать. Заметьте, маслице покапало, то есть очень хорошо подогнаны запчасти. Там направляющий, вот, ну, видите, масло покапало. Надеюсь, видно. Так. О! Так, давай переходим в сторону. Куда отправить? Я держу. О, для двоих-то вообще ерунда. Вдвоем вообще легко снимается. Вот она. Раз направляйка и два. Вот они, видите. Сейчас зачистим их и
войдут они совсем по-другому уже. Что, перекур, Серег? Да. Так, парни. Смотрите, тут вот такой вот люфт есть еще. Сейчас посмотрим после затяжки гайки. Гайка здесь затянута с завода, то есть никто тут не лазил, керно заводское. Вот посмотрим, люфт останется или нет. Короче, сальник забиваем за подлицо с корпусом коробки. И сальник раздатки тоже за подлицо прям садится. Так, сальнички перебили. Аккуратненько, не спеша никуда. Извините, что перевернул вас. Что, одеваем коробку? Сейчас замок. А? Замок. А, ну да, замок надо сейчас. И на место воткнем. Уже по месту будем сальник тут менять. Ну да, то есть мы сначала попадаем на шлицы, то есть центруем раздатку, а потом уже аккуратненько ее садим на направляющую. Бачок нужно брать. Вот прям руками посадим и прикрутим, то есть тут даже нога не нужна. Ну, Так. все, приготовил. Смотри внимательно, чтобы она в руке у тебя мало не прокрутилась. Ну, А, я понял. Да, да, да. Вес-то у тебя один основной. Так, наклонить надо. Сейчас, подожди. Все, удобно взял. Да, ты видишь? Так, аккуратно. Приподнимай. На стойку давай. Давай, держу. В одного можно это все делать. На стойке просто нивелировать и все. Не подходи хотя бы поближе. Че? Еще? Так, еще. Держишь? Ну я да, придержу. Еще, наверное, да. Под углом, видишь, стоит самая раздатка. Ну надо выше, поднимай. А? Выше, раздатка, видишь, под углом? Да это-то я вижу. Я вот здесь держу. Назад, да? Так это. Оп. Еще чуть выше. Так, подожди. Надо, чтобы раздатка ровно стала. Не, повыше, да. Вот. Не, ну да, тут потому что руки трясутся, короче, у обоих. Ну, И, и она да, там диаметр просто первичного вала, который заходит, он ну, чуть меньше, чем сальник. Поэтому, ребят, надо ногу обязательно ставьте, чтобы у вас
прицел не сбивался, короче. Что, все? Ну, оно и- Давай, Серег, вот с этой стороны наживи вот этот вот крайний. Вот этот. Видишь? А, там управляешь. Ну да, направляйки. Все. Наверное, недалеко набирай. Надо же вот эту палку ставить. Ну, поднимать придется в любом случае. То есть сальник, да, стоит, и вы первичным валом, когда метитесь, два человека, ну, сложно, да, сбалансировать это все. И то есть вы вот так вот получается, идете, а сальничек можно чуть-чуть, там вес коробки-то она имеет, да, то есть его можете сдвинуть и все, и попандос. То есть а стойка у нас дает контроль такой, то есть она твердо сидит, да, раздатка на стойке, она не шевелится. Вы просто мушку навели и завели как надо, вот так вот. А, нет, подожди, давай я что соберу проводку. Ну, проводку-то это обязательно. Этот болт желательно раскернивать. Это не как наступится у вас. Ну, хорошо, Серега, нормально. Выгнулся хорошо, видно. Отлично, резьба на месте. Этот сальник мелкий есть, да? Да, есть. О, Чпокнул. Вот такая вот грязь, ребятушки, тут. А, подшипник шариковый тут. Мы с тобой на 200-ке, помнишь, да? Меняли, по-моему. мы там мыли, потому что мазали же. Помнишь, там брызгали? Да. Там смазки было. Тут, ребят, не меняется вот этот вот пыльник отдельно, он вместе с фланцем идет. Если вы только так поменяете его. Вот такой вот сальничек. Гаечка. Сальнички я уже вам. А, сальничек на месте уже Да. поставил? А, все. А, ты за гайкой ходил? Да. Понял. Гаечка новая. Покупается. Сейчас дотянем 118 ньютон-метров. Загернили. Люфт вот этот вот, который показывали вам, он так и должен быть в раздатке в этом месте, в подшипнике. Парни, у кого свежие прадики, еще не поздно, смажьте углы установки колес, вот эти эксцентрики.
Пока Серега меня не убил. А то потом на сход-развал приедете, болты эти в сайлентблоках закисают, и все, и привет. Ну вот и все, что тут дальше снимать. Все закручиваем, кардан ставим на место, и все. И второй кардан. Да только на одном можно ехать. Можно. А на каком? На каком-нибудь. Ну, Можно поэкспериментировать. Карданчики поставили, шлицевую часть не забываем шприцевать. Вот. Все, ребят, всем удачи, пока.